И я обратил внимание, что если бы вот я представил, что это не живопись, это фотография. И если бы я фотографировал, я бы не сделал ни одну фотографию. Я так никогда не фотографирую, как они пишут. Я начал смотреть, в чем же разница. Разница очень большая в композиции и в сюжете. То есть вот стоит дорога, дерево, какой-то банальный сюжет, ну, ну чего фотографировать, какая-то чепуха. А если живописец это нарисует, это уже будет красиво. Я взял водоаппарат, прикрутил этот же объектив и пошел уже смотреть в кадр не как фотограф, а, а как художник, как живописец. И я снял первый кадр, и первый же кадр у меня получился. Вот снят. Но тем не менее. То есть фотограф-пикториалист обращает внимание то есть, совсем на иные вещи. Там совсем другая философия построения кадра. Вот. Естественно, в плане фотошопа я всегда говорю, что применять фотошоп таким кадром это кощунство. Ну то есть нельзя нарушать эту гармонию, которую создал вот этот объектив. Еще мне нравятся, э, эти объективы абсолютно непредсказуемые. И нельзя заведомо прогнозировать, какая получится картинка. Но самое главное, я часто употребляю слово объектив, объектив, стекла, линзы. Самое главное сейчас очень модно становится, как называют, альтернативные способы получения снимка там ценотипия, там и, и, и В общем, самое главное я хочу вам сказать, кто захочет попробовать, ни, никогда техническое средство не должно быть выше искусства, понимаете? Потому что масса выставок. Вот я сделал ценотипию, там такой способ печати. Ну, кадры, э, кадры, которые часто не несут себе никакой художественной ценности. Но я должен на них смотреть лишь только потому, что они отпечатаны вот таким и таким способом. То есть техническое средство – это всего лишь для художника есть. Художники же не, хвастаются своими кистями. Я вот итальянскую купил, теперь мне шедевр нарисую. Вот. Поэтому прежде всего, конечно же, искусство, композиция, ну, все-все-все. А техническое средство, о нем вообще никому не надо говорить. Это я вам рассказал по секрету, никому тоже не рассказывайте. Я изменяюсь, вас можно. Я вас с открытием такой прекрасной выставки. Это художник Вика Петунова. Да. И хочу отписать идеал, я своего имени поздравить вас с этим прекрасным действием. Вот. И хочу подарить вот эту картину. Это как раз картина нарисована с фотографии Игоря Волосяжного. Так вот, мне очень нравится, как он изображает все это. Действительно, вот это, это фотографии хочется на полотно, на пол. Ну, вот, Мое творчество, да. творчество пикторилизма да. в творческом да. плане Вику, Маленький симбиоз. Я хочу ему подарить. Пожелать всего всего самого хорошего. А кто площадь рисовал с вас Я. -то. Так это мне дарит. Да, <laughs> <Так>, хорошо. <laughs> Спасибо, Спасибо.